Приветствую всех на своем канале, с вами Михаил. И в этом видео я буду искать проблему со стуком в моторе. Как вы помните из прошлых видео, я думал, что это генератор, потому что стук исходил из него. И после переборки генератора результатов никаких ничего не принесло. Единственное, что стало работать вся электрика, перестали мерцать фары, приборка. Вот, генератор, кстати, крутится хорошо, не туго. Я вчера снимал ремень, пробовал, все очень даже хорошо. Но звук остался, такой треск. Вы его помните, я вам снимал его. Советовали вискомуфту поменять, думали, что от нее стук идет. Тоже не помогло. Чистил моторчик холостого хода, ездил на диагностики разные, ничего не показывают. Ездил в другие сервисы, где занимаются по BMW, тоже мне поправили валы, настроили там метки, подстроили, тоже не помогло. Вот. Этот стук появляется на горячий, то есть на холодный мотор работает нормально, стабильно. И после того, как машина прогревается, появляются стуки, типа щелчки, это характерные. И в момент этих щелчков мотор начинает детонировать, его шатает в разные стороны, он весь трясется. И это происходит постоянно. Но стуки бывает пропадают на несколько секунд. Это бывает нормально работает, а бывает очень сильно мотор раскачивается вместе с машиной. Никто не знает, что это за дела. И вот вчера я снял ремень, полностью завел машину. Думал, что что-то из навесного у меня стучит. Все навесной проверил. Единственное, в чем проблема, это ролик натяжной, там небольшой шум издается и люфта. Все остальное это в отличном состоянии. После того, как я завел мотор, он начал также шататься в разные стороны, и этот звук остался, этот стук, но он уменьшился. Потому что, наверное, нагрузки меньше стало на него, поэтому звук стал меньше, но он есть. И опять же вот это вот протраивание мотора вот осталось, и поэтому сейчас я еду в сервис, у меня обед. Я решил съездить в сервис, у нас один есть. Там делают диагностику хорошую. Мы думаем, что это форсунка, одна из форсунок, которая либо переливает, либо не доливает. Также говорят, что форсунки тоже могут стучать, издавать такой треск. Вот, я решил съездить, узнать, что это такое, почем это будет стоить, и потом, если имеет смысл, съездить и сделать эту диагностику. Вот. А если это реально форсунки, то я их просто почистю, там, отдам на настройку. Потому что я искал на ютубе, искал в интернете причину вот такого стука, нигде ничего нету, как будто ни у кого такой проблемы нету. Вот в чем проблема-то. Вот, и я решил заснять это видео, надеюсь, оно вам поможет разобраться тоже, если у кого-то есть такая проблема.
Итак, друзья, автосервис переехал в другое место города. Довольно-таки плохо. Ну, сейчас попробуем быстренько добраться туда. Вот я почему-то ни разу не удивлен, что этот сервис переехал в другое место именно вот когда мне надо туда. Потому что до этого совсем недавно он был там. Это просто какая-то жесть, нам. Как обычно, блядь. В общем, такие дела. Это сын этого мастера. Сказал, что отца нету. Отец у него уехал. Не знаю, когда будет. Может быть, через неделю, может быть, через 2. Дал мне номер. Вот. Сказал, приезжай, посмотрим. Но не факт, что он возьмется за это дело. То есть, смотреть. Прошло несколько дней. Началась новая неделя. Ничего не изменилось. Я так и не нашел причину стука в моторе. Это первый рабочий день и обед. Сейчас я поеду в другой сервис, который здесь рядом находится. И послушаем, что мне скажут люди, которые там работают. Просто мне интересно, насколько квалифицированные работники там работают. И что они могут мне предложить по поводу этого дела. Сейчас я прогреваю машину до сытого, до стука. И еду в сервис. Итак, машина немного прогрелась. Мне хватит, чтобы доехать до сервиса, чтобы она прогрелась до рабочей температуры, до своей, до 90 градусов. Там-то и начнутся эти стуки. Хотя они вот уже начались перебои, уже пошла вибрация, поэтому можно уже ехать. Baby,
слышал, сказал звук от цепи. Возможно, это может быть... Да, наверное, не въеду в эту горку. Давай. Так, горку я не въехал. Сейчас попробую с разгончиком на второй. В общем, он сказал, это может быть башмак какой-то там натяжению цепи, я не знаю. И из-за этого могут пропадать, смещаться фаза. И из-за этого трясет двигатель. То есть сказал, лучше с этим не затягивать. Может проходить долго, а может слететь и начнет драть блок. Все это дело. Давай. Я знаю, в тебя верю. Ты въедешь. О, красава вообще. Поэтому процедура проверки, диагностика будет стоить 1000 рублей. Надо будет заказать прокладки под этот, как его там, под крышку клапаную, вот эти все резиночки. Я дам 1000 рублей, он вскроет, посмотрит, скажет, что там не так. Вот. Все в масле. Прям вообще жопа полная. Через прокладку херачит, прям вообще жесть. Походу ему пизда. Может быть, встать на время. Не испытывать судьбу. Пиздец. Течет со всех сторон просто. Что-то вообще по жести, год начался. Прям одна проблема за другой. Друзья, я не знаю, что вам сказать. Во всем разберемся обязательно. Но через 1,5 недели все это дело начнется. Поэтому видео будет одно целое. Нет, я просто в ахуе с всего происходящего. Я не знаю, что делать. О, бля, меня прям качает на всего. О, прям пиздец. Мне кажется, надо завязывать с покатушками. Просто пиздец. Сегодня 13 февраля. И я собираюсь ехать в сервис. Снимать клапанную крышку и смотреть, в чем проблема. Прошла неделя, заказал я прокладки. Вот, под клапанную крышку фирма Erling. Вот, говорят, что она хорошая, стоит около 1000, но мне скидка там рублей 200 была, 800 рублей вышло. Купил трубку на нижнюю трубку радиатора, потому что там пережат, течет, и прокладку под термостат. Кстати, трубка стоит 350, и прокладка под термостат 40 рублей. Вот, ну опять же, это со скидкой где-то около 100 рублей, а прокладка рублей, может, 20 там скинули. В общем, что, пока я ждал это все дело, я заезжал в сервис. Мы договорились, что я как только заказываю все эти прокладки, я звоню заранее, и мы договариваемся. Я позвонил, мы договорились, он сказал то, что
завтра я тебе в обед по любасу позвоню, и мы с тобой договоримся. В обед он не позвонил, я звонил сам 3 раза, трубку он не взял, звонил в другой сервис, трубку там тоже не взяли. Короче, полноценный загаз. Я не знаю, что делать. Но мне надо посмотреть, что это там, блядь, за херня гремит. Брал у друга натяжитель от 52-го мотора. Он не подходит вообще, но подходит пружинка от него внутри. Разобрал свой натяжитель, вытащил, поменял пружинку. Та вроде как, ну, потяжелее, помощнее, поставил. Роль никакой не сыграл, все то же самое. Трещит, стучит. Поэтому будем снимать клапанную крышку и смотреть. Замерим компрессию, есть ли смысл вообще там все это дело чинить. Потому что новый стоит где-то 25-30 тысяч. 52-й, ой, 50-й мотор. Вот такие дела, друзья. Сервисы не любят вообще эту машину. Я не знаю, они прям боятся. Ну что такого, блядь, разобрать клапанную крышку. И самое главное, ну, а что ты сам-то не снимешь, не посмотришь, блядь. Действительно, так сказал, как будто, блядь, там хуйня какая-то. А ему говоришь, так ты сними, да посмотри. Не, я не буду, нахуй. Вот и сервисмены, нахуй. Сейчас приеду, у меня друг работает, с которым я в гараже все время чиню, в сервисе, и мы, короче, с ним посмотрим все это дело. Там гараж теплый. Итак, съездил я в сервис, разобрали мне там клапанную крышку, посмотрели. Визуальных повреждений как бы нету, но была там одна трещинка на гидронатяжителе. В принципе, ничего этот осмотр не выявил. Поэтому я решил поменять комплект малой цепи. Я связался с одним пацаном из клуба, и мы, короче, с ним решили, что он снимет с европейского мотора 52-го этот комплект. Он практически новый. Новый в магазине такой будет стоить 4600, а он мне продаст за 2. И мы вместе с ним это все дело установим. Еще я куплю прокладку под переднюю крышку, где валы, потому что там течет. Были еще замерена компрессия на всех горшках по десятке. В принципе, это нормально, никаких расходов нету. Ну, разбегов по компрессии. Плюс замерили давление масла, там идет на холостых оборотах 1,5, 1,8, на 3000 4,5-5 бара. Или не бара, как там? Атмосфера. Атмосферы? Ну, пускай атмосфера будет. В общем, это конец этого видео. В принципе, я нашел эту проблему, в чем заключалась. То есть это ГРМ 100%. После того, как мы заменим верхнюю часть, ну, малый комплект ГРМ, если стук прекратится, значит проблема была в нем. Если не прекратится, то придется уже покупать большой комплект. Но он комплектом не продается, продается все по отдельности, и это все дело будет меняться. Там сниматься голова, меняться эти маслосъемные колпачки, шлифовка, короче, это все дело покажет. Ну, на следующей неделе я поеду в Нижний, и мы все это дело поменяем. Поэтому на этом это видео заканчивается. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.